Болезни дыхательной системы – это серьезная проблема во всем мире. Что происходит в воздухе? Там витают бактерии и вирусы. Кашель, одышка, мокрота, астма. Хронические заболевания легких очень распространены. Однако есть решение, которое поможет значительно улучшить ситуацию, расправить легкие, снять спазм бронхов, устранить закупорку дыхательных путей, улучшить доставку кислорода, уменьшить воспаление, удалить из дыхательных путей мокроту. Вы полюбите этот эликсир. Его очень легко приготовить. У большинства из вас сейчас, должно быть, его ингредиенты уже есть на кухне. Это специи, обладающие лечебными свойствами. Позвольте рассказать вам о них. Тимьян – одна из лучших лечебных трав для легких и дыхательной системы. Тимьян проявляет поистине магические способности в лечении легочных и дыхательных проблем. Он помогает справиться с инфекциями дыхательных путей, бороться с респираторными инфекциями. Тимьян больше известен в кулинарии, но он также является натуральным отхаркивающим средством, способствует удалению излишней слизи из дыхательных путей. Он содержит один из самых сильных природных антимикробных веществ, а также компоненты, снимающие спазм бронхов. Тимьян помогает при кашле, простуде, гриппе, борьбе с заложенностью носа и даже танзилите и ларингите. Исследования показывают, что тимьян облегчает проявление бронхита. Тимьян содержит множество важных питательных веществ, которые поддерживают иммунную систему, помогающую организму оставаться сильным и здоровым. Имбирь также может защитить легкие. Он содержит гингерол, вещество с сильным противовоспалительным и антиоксидантным действием. Гингерол улучшает кровообращение в легких, а также уменьшает воспаление. Имбирь способен выводить токсины из дыхательных путей. Он содержит несколько химических компонентов, благодаря которым легкие работают более эффективно. Имбирь очищает воздух, который проходит по дыхательным путям, прежде чем попадает в легкие. Мед обладает мощными лечебными свойствами. Он воздействует как на бактерии, так и на вирусы. Мед смягчает дыхательные пути, облегчает кашель, уменьшает воспаление в бронхиолах, которые проводят воздух в легкие. За счет этого улучшается дыхание. Эти три простых составляющих понадобятся, чтобы приготовить целебный эликсир – чай для очищения легких и дыхательных путей. Дорогие друзья, хочу напомнить о подписке, чтобы быть в курсе полезного контента для вашего здоровья. Мы хотим вас радовать качественным и полезным материалом, и ваша поддержка очень важна для нас. Ингредиенты: 1 чашка воды, пол чайной ложки молотого тимьяна, четверть чайной ложки молотого имбиря, 1-2 чайные ложки натурального меда или, при необходимости, натурального подсластителя. Нужно вскипятить воду, добавить тимьян, имбирь и как следует размешать. Дать настояться и уже только в теплый чай добавить мед. У лечебного эликсира из тимьяна, имбиря и меда удивительный вкус. Сладкий, мятный, цветочный и перечный. Он очень изысканный. Можно приблизить нос к чашке, глубоко вздохнуть запах и ощутить, как дыхание сразу становится свободным. Напиток очень действенный. Принимайте через час после еды в теплом виде. Можете пить этот чай от 1 до 2 раз в день. Даже после 1 чашки можно почувствовать немедленный эффект. Легкие и бронхи очищаются, организм и все его клетки получают больше кислорода, и вы становитесь более здоровыми. Попробуйте этот эликсир, и вы увидите удивительные перемены. Но стоит понимать, что если у вас уже есть какие-либо серьезные проблемы со здоровьем, то лучше для начала спросить вашего лечащего врача. Если вы считаете это видео полезным, то делитесь с друзьями и близкими, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. До новых встреч на новых видео.